Стоит катаны. Ну, все в курсе, как я люблю свою Subaru, поэтому новая покупочка недавно была сделана на AliExpress для моего Subaru. А купил я портативный пылесос Базеус фирмы. Проверен, кстати, фирма. Много аксессуаров есть. Эта фирма я как-то покупал. Ладно, распаковка. Кабель для подзарядки. Насадочка. Ковбойский. Хоп-хоп. А что-то не вытаскивается сам пылесос. Сам пылесос. Оба. Ну, вот такая вот штука. Сюда у нас вставляется. О, угадал. Все. Ну что, испытаем его в действии. В общем, ребятки, что могу сказать? Штука не такая уж и бесполезная. Смотрите, вот я тут чуть-чуть пропылесосил. Хотел вам показать. Бля. Короче, она достаточно много-то и собрала уже тут. О! Если вам видно, вот она пересыпающаяся. Это я напылесосил. В описании сайта, где я покупал на Аличке, точнее, карточки товара. Вот он, фильтр. Написано, ой, мамочки, буду сейчас заново пылесосить. Короче, фильтр моющийся. Что самое главное. Ну, думаю, можно потом его поменять будет. Ладно, пылесосим заново.